Берем старый шланг, режем его отсюда, отсюда. Потом режем вот таких два кусочка, чтобы они вот так вот лежали друг на друга. После здесь вырезаем проем, вот так вот проем вырезаем для диска, чтобы он не касался сюда. Не полностью прорезаем, а оставляем вот так вот полосочку, вот так вот окошечко делаем. И ставим их вот сюда. Вот так вот. Для ясности. Колхозно, но эффективно. И главное, что вот эта вот часть, сфокусируется камера, залезла под нее. Также сверху. И дополнительно фиксируем хомутом. У меня тут слабый хомут, желательно потолще взять и хорошенько затянуть. И еще один хомут фиксируем вот так. Также у кого задние тормоза дисковые, тоже также засовываем сюда эти две резинки. Впереди можно одну, но если получается, желательно было бы две. Так как здесь сзади больше проема, я засунул две сюда. А вперед и одна хватит, думаю. Если не поможет, то впереди поставлю две. Но ставлю всем, вроде жалоб нет. Хороший метод. Также и сверху ставится. Также ставится сверху. Сейчас откручу и начну ставить на эту сторону. Вот как выглядит без резинки. Вот. Проемчик без резинки. И он шумит. Я тут приспосабливал пружинки. Сверлил здесь. Цеплял сюда. Но эти пружинки дают искос на, как его называется, на суппорт. И суппорт начинал свистеть, скрипеть, особенности, когда подавал назад. Так, эту пружинку с этой стороны я уже удалил, снял ее. Думаю, эта пружинка уже не нужна. Кому интересно, эта пружинка выглядит вот так вот. Кто хочет посмотреть, вот здесь я в балке просверлил дырочку, цепляется сюда, и другой конец натягивается вот сюда. Вот это место натягивается вот сюда. Ну, пружину растягивает. Пружина тоже не эластичная, не хорошая, видимо. То ли она старая уже, раскорябала ее. Особо эффекта не дало. Попробуем так. И на своей, как я делал другим, вроде другие довольны, говорят, шум ушел. Сейчас вот приобрел себе такую вот Весту. Тоже у меня появились такие же шумы. Сейчас буду лечить свою машину. Кому помогло, думаю, поставите лайк, подпишитесь на мой канал. И в дальнейшем буду выпускать еще видео по другим недочетам этой Весты. Тут много очень недочетов. У меня шум шел в одно время сзади. Вот здесь снял колесо, проклеил
тройным слоем обесшумки. И вот вроде бы шум прошел. И еще у меня вот он хэтчбэк. Шумел багажник задний, дребезжал. Там тоже я сделал доработку на замке. Это всему беда и проблема, это замок. И кому интересно, пишите в комментариях. Я вам покажу видео, как я устранил шум багажника буквально за 2-3 минуты.